Кто ж открывает охоту в такую погоду, да? Не говори. Ох уж эти чиновники. Тут не очень абсолютно. Да. Гусей здесь нет. Да и лосей нету только. Были бы лоси хотя бы, да? Да не говори. Одно говно. Это, наверное, этот егерь подсунул. Типа, что тут живность есть, да. Сам какашки выкладывал вот эти кругляшики. Да. Знал, что мы туда, нас туда поведет, блин. Ручка и все выложил аккуратно, пальчиками там поправил. Привез вот целую буханку какашек. Заманил охотник. Нет, чиновники в чем-то, конечно, правы. Представь, сколько они сегодня спасли жизней гусей. Как минимум столько, сколько у нас было патронов, да, Юр? Чайку они все равно. Да. Не перед. О, О, видишь, я же говорю, как да. Аккуратно. Старался. каждую какашку. В гусях замерзших. Но мы льдышки позабираем сразу. Ага. Мы их сейчас, блин, голыми руками задушим. Ага. Да. Да. Жрет и тут же. Ага. Слушай, здоровый походу. Лосяра. Ага. Да, слушай, хорошее место. Как можно такую здоровую вырасти? Потому что рога растут. Ага, слушай, и здесь лазит гад такой. Излюбленные места. Лосиный корм. Да. Наверное, что-то в этих ветках содержится, раз он жрет. Соль, наверное. Там надо соли тут насыпать.
что это за ток? Там не манок чей-то? Юра, ты далеко пошел? Вон наши гуси. Ты прикинь, это вальшнеп твой. Ты представляешь? А мы ружье не взяли. Ёб твою дивизию. Смотри, 2 вальшнепа. Охренеть. Охотнички. Хоть штепсели бы набили сейчас. Вот блин, надо же. Слушай, кто бы мог подумать. Так, ну возле вот этого сторожевого давай всех сносим. Ближайшего. И здесь будем их разбирать. Мать их. Ну надо же, еще и вальшнепов. Кто бы мог подумать, да? Охренеть.
кормящиеся накормились, наверное, тут. Да. Так. Так, для длинных палок. Давай. Для длинных палок давай. Ебать, нахуй гусь. А. Да может так их, блин. А, или они не войдут. Сейчас что-нибудь придумаю. Так, а как мы их можем? Или они один в одного, да? Да. Блин, зараза какая.
ты в перчатках. Так. Да. Да. Один в пакет, да. Там они не будут. Они в половину в пакете, половину не в пакете. А. Не влезают ни хера. Куда это все запихивать? Да не помещается, я уже тоже сейчас попробую. Большой сможешь взять, Юр? Давай, давай. Блядь, пиздец, ты представляешь? Что это? Вот, блин, вальшнепель. Так, я два маленьких и за тобой тихонечко, а ты? Давай, давай, пускай. Ага, вот. Здорово. Трящего, блядь, стерегись. Так, бошки, головы.
Юра, давай еще раз глянем, ничего не забыли? Вроде ничего.
Ага. Ну что, собираемся? Блин, Бля, я вот там выйдешь. опять? Да ладно. Причем там точно шнепсы. С носиками, да?